Прям сейчас хочу сжечь свой телефон в печке. Пока сидел, баньку распаривал, да, наткнулся, в общем, на вот такое интересное приложение в Телеграме. Маятник FPS. Типа вот там сейчас все замеряют мощность своего телефона по 100-бальной шкале. 12 из 100 баллов мой набрал. Это мало. Посмотрите просто, как лагает вот этот маятник. Это все говорит за него. Вот, 12 баллов из 100. Ребят, сколько у вас там набирает ваш телефон, напишите в комментах. Вот у меня просто труба, ну просто труба. Поэтому я сжигаю его нафиг.